Всем привет! Второй день работаю сегодня. Камин угловой делом. Вчера, сегодня поработал. Нормальненько так. Кто не подписался, подписываемся. Меня зовут Воронцов Данил. Работаю в городе Чита, Забайкальский край. Печи, камины делом. Вот так. Вот. Сделал. А почему выдвинул вперед сразу будет, если будут вопросы, конечно. Так как фундамент маленький, залили они. Надо было сюда маленько вперед еще подзалить, сантиметров 15-10 хотя бы. Ну, так вот получилось. Ну, мы маленько сюда выдвинули вперед. Все это все сделали. Дровяник внизу будет. Ширина портала метр будет. Высота 77 сантиметров. Вот первый ряд перекрытия. Сейчас завтра второй уже ряд перекрытия сделаем. На нем уже топливник будет стоять. Сам камин уже на втором ряду стоять уже будет. Так-то так.